Добрый день. Выбрался в лес сосновых шишечек собрать маленько. Сделать лекарство от кашля. Но погода ужас. Дождик моросит. Комары съедают. Ну, собрал немножко. Сейчас пойду в сторону дома, еще выходить час отсюда. Выбрался на дорогу. Последние подсосенки маленько пошерстил. Все, это вдоль Транссиба. Дождь моросит, комарье. Топаю домой. Ну, немного собрал для лекарства. Дождь закончился, пришел на дачку. Он уже маленько скоро будет. Ну что, шишечек получилось вот такой тазик. Я их водичкой сейчас смыл. Там букашки всякие, паутинки, хвоя лишняя. Ну, теперь можно готовить. Готовить можно тремя способами. Сварить варенье, как обычно, 3 раза до кипятка доводим. На водке настоять 3 недели в темном месте. Или сироп мелко нарезать, пересыпать сахаром. Опять мелко резать сахаром, также настаивать. Ну, не знаю еще, как у меня хозяйка будет делать. Мое дело было собрать и выбраться из леса. В процессе варки шишки изменили свой цвет. Не забудем снять пенку, когда первый раз закипает особенно. Ну, так же, как любое варенье. Все, ну мы-то в основном для кашля, от кашля вернее, по ложечке зимой с чаем выпивать. А так в интернете почитал, что меня удивило, даже последствия инсульта помогают устранять настойки. Не варенье, там настойки, что для меня впервые услышано. Ну и при многих еще других болезнях. Ну вот, сварено варенье 2 способами. Супруга у меня постаралась. Вот они там, шишечки, видать, этикеточки наклеила. Но нам на семью это явно будет много. Это на 2 семьи хватит по ложечке зимой с чаем выпивать. Ну, этим полезным продуктом мы запаслись.